5 вещей в доме мечты. 400-килограммовый герб над камином. Если потрогать вот этот шарик, и он теплый, значит еще до завтра в доме будет тепло. Деревянная лестница в стиле Скарлетт О'Хара. Собственная сауна с выходом в сад и потрясающим видом. Винный келлер 1893 года с оригинальными камнями, круглым потолком и отделкой из оригинального кирпича. Индийская дверь на террасе. Ей, кстати, 200 лет. Все эти 5 изюминок вы найдете в вилле Леонард у Венского леса.